Geometry Dash. Так. 3 монетки на Stereo Madness. Back on Track. Power Case. Dry Out. Base After Base. Can Let's Go. Jumper. Time Machine. Cycles. X-Step. Waterfall еще не прошел. Теория на 100%, но без монет. Электроман на 77. Далее Class Procession на 600. Geometrical Dominator на 71. И Finger Dash на 50. Так, сейчас я вам покажу, какие уровни я создавал. Их здесь много, но это все практика. А вот уже готовый уровень. Первый я создал Dead Drop. Он такой галимый. Сейчас еще раз попробую. Вот. Так, следующий был уровень торнадо. Это уже получше уровень. То есть тоже не особо, но тоже. И самый последний, вот я на днях создал его. Это Цемпа. Вы поняли. Вот он. Если вот так вот смотреть, то это весь его путь. Ну вот и все. Всем спасибо за просмотр. И всем пока.